насколько долго живут те, кто не работает. Эти люди любят чуть-чуть, ну как масло есть, а хлеб оставлять. Серфинг – это не когда ты идешь поверхностно, а когда ты встал на волну. А если вы просто по болоту плывете на поверхности, то, простите, там даже пахнет плохо. Вот она была эра рыбы, когда все были в глубинах. Вот она сейчас эра водолея – это поверхность. То есть, если вы желаете реально плыть по поверхности, я вам всем желаю встать на волну. Что такое работа? Работа – это то, за что нам платят деньги. Мы продаем свое время, профессиональное время продаем, нам дали деньги. Это наша работа. Когда-то мне папа говорил, отдых есть перемена работы. Это было в их поколении. Сейчас маятник резко качнулся. И сейчас, можно сказать, отдых есть замена отдыха. И дальше, а удовольствие – это когда другие люди свое время дарят нам, а мы им платим за это деньги. Мы получаем реальное удовольствие, и деньги и время, они связаны очень прочной основой. Молодежь, которая считает, что ей деньги должны давать просто так, за то, что они есть на этой планете, они считают, что у них должен быть полный пенсион. Они желают, ну, как общество потребления, их сейчас уже так воспитали, что им просто так должно все даваться. Но поверьте, это и грустно, и неинтересно. Ну, молодежь, она есть молодежь, у них подростковый период, это проходит, молодость это лечится постепенно, и чем они становятся более разумными, тем больше понимают, если ты не устанешь, тебе не нужен будет отдых. Если ты, а сколько права? А давайте Обломова почитаем. Ну, лежал он себе на диване, и что? Он ничего не сделал. А сколько тех людей, которых специально давали им полный пенсион и не давали заботиться ни о чем и ни о ком, и не делать ничего, что им не доставляет удовольствия. И они погибали очень быстро. То есть такие люди долго не живут, потому что у них время кончается тут же. Мы ведь платим за эту жизнь. Мы всегда платим временем. Вот мы живем, а время тратится, тратится, тратится. При рождении нам выдается какой-то объем времени. Дальше мы его тратим. И когда мы работаем, мы меняем время на деньги, это время экономится для нас. А когда мы с вами в удовольствии прозябаем, это время просто тратится само по себе. И, ну и все. И если мы понаблюдаем, насколько долго живут те, кто не работает и ничего не хочет делать, что им не нравится. А потом мы выбираем работу, да, которая нам доставляет удовольствие, она нам нравится. Но затем, когда начинаем работать, там очень много всего, что нас может раздражать. И пока не войдешь туда глубоко, ты не понимаешь, сколько там затрат идет. Но я вас уверяю, дорогие мои, лучше тратить деньги, чем время. Время – это все-таки жизнь. И вся жизнь протекает во времени. Люди, которые сейчас чуть-чуть погружаются в какую-то деятельность и затем тут же ее меняют, если надо чуть глубже окунуться в нее, и когда надо научиться там чего-то делать. То есть эти люди любят учиться. Эти люди любят чуть-чуть, ну как масло есть, а хлеб оставлять. Ну это же невкусно. Дорогие мои, вот то, что называется серфинг, серфинг – это не когда ты идешь поверхностно, а когда ты встал на волну. Вот когда ты встал на волну и по этой волне перемещаешься, вот тогда все получается. Но прежде чем научиться встать на эту волну и начать красиво перемещаться по волне, этому надо учиться, и тут уже, простите, неудовольствие очень много можно испытать. Это же доска может тебя ударять, это же доска может из тебя уходить, и ты здесь обучаешься нормально. Поэтому жить на поверхности – это одно. Это просто эра Водолея так продиктовала, что живите на поверхности. Но если на поверхности должна быть та волна, которая вас поднимает, и та волна, на которой вы постигаете все новые и новые высоты. А если вы просто по болоту плывете на поверхности, то, простите, там даже пахнет плохо.
я облетала вокруг Земли. И вдруг в одном месте на островах Зеленого мыса у нашего самолета ломается лампочка. Хорошо, что этот самолет был не русский. Если был русский самолет, они бы вкрутили вместо лампочки, нашли бы, что вкрутить, и мы бы полетели дальше. Они сразу сообщили компании, что надо этот самолет менять, потому что в Европе это очень жестко. Пока нам меняли самолет, мы на этих островах задержались. Оказалось, это острова, где с удовольствием серфингисты осваивают волны. Волны были небольшие, и они их осваивали. После этого я лечу на Гавайи. Гавайи – это считается место как родоначальница этой волны и серфинга, вообще откуда он начался, с Гавайев. На Гавайи в тот момент на один из островов приходит огромное цунами. И нас даже всех перевели наверх острова, потому что казалось, что все смоет внизу. Но мне-то это не надо. Зачем мне это надо, чтобы меня смывало? И вообще в этот день я перелетала с одного острова на другой остров. А на другом острове мне сказали, что отели тоже будут затоплены, и ваш отель вас принять не может. Конечно, мы делаем ритмологические действия, и наш самолет залетает, мы перелетаем на другой остров, на другом острове мы спокойненько размещаемся в отеле, волна не коснулась нашего отеля. То есть ритмологически по хладостинному коридору вы всегда все выстроили, у вас всегда все получилось. И там я наблюдаю тоже за серфингистами. Через какое-то время в Португалии я оказываюсь на Заре. Это такое место интересное. Стоишь на маяке, по одну сторону смотришь, там абсолютная гладь, волн вообще нет. А по другую сторону огромные волны, туда даже просят людей не заходить, даже на пляж просят не заходить, потому что в любой момент может смыть волной. И когда вот стоишь на этом месте, а там такая трещина проходит, что волны всегда образуются, и бывают самые высокие волны в мире. Это, конечно, роскошное зрелище, когда ты на маяке стоишь и смотришь, как эти серфингисты с этих волн катаются. Ну, конечно, замирает все вокруг. И, конечно, это зрелище абсолютно потрясающее. И они знают, когда будут волны, они готовятся к этим волнам. И они реально их осваивают. Но представляете, какой труд за этим стоит? То есть, если вы желаете реально плыть по поверхности, я вам всем желаю встать на волну. И тут приезжает моя внучка, такая молодец, она звонит и мне говорит: я хочу к тебе приехать серфингом заняться. Я говорю, ну хорошо, тогда бери всех остальных, всю молодежь и веди туда. И вот дальше они начинают заниматься, я уже на них смотрю. То есть, насколько нужно правильно встать, насколько нужно правильно себя поставить. И вот сейчас я все время за ними наблюдаю, я их снимаю. Мне очень нравится за ними смотреть, потому что реально идет ассоциация. Вот она была эра рыбы, когда все были в глубинах. Вот она сейчас эра водолея, это поверхность. Но ведь если вы не встанете на волну, то ваша жизнь пройдет как в болоте. Ну и что интересного-то в этой жизни?